А для прогрессивной молодежи это было 175-летие начала нерезкой фотографии, что сейчас все увлекаются. Ну, выставку мы делаем как ежегодную, просто звитная эта выставка, мы ее так и не называем, у нас нет ни мест, ничего, у нас есть просто представлены наши работы, а самый главный судья у нас – это наши зрители, которые будут оценивать эти работы, смотреть. Лимит нашего зала, к сожалению, в Чернигове это не, не, будет. В их областях, где есть хорошие галереи. Но я хочу еще поблагодарить, конечно, коллективу и директору музея нашей библиотеки за то, что они постоянно нам представляют эти красивые стены для того, чтобы мы могли сделать здесь выставку. Здесь представлены у нас всем членам Союза художников и фотографии два наших кандидатов. Я просто хочу сейчас вам представить мастера нашего натюрморта Ин Кулак, Она у нас впервые участвует в этой такой нашей выставке. Откопали мы ее на нашем этом клубе прекрасное рядом. И пришел второй наш кандидат, это Валерий Кругерский. И... Я думаю, что это достойно хорошая работа, которая тоже заслуживает большое внимание. Каждый у нас занимается, каждый немножко маленькая специализация больше всего. Портретисты Данилов Шайгородский, Жанровик Кошмал. Я больше архитектура природа. Психологические снимки делает Кругерский, прекрасные натюрморты. Говорить я много не буду, самое главное, понимаете, занадто не говорить фотографии. И ваше мнение будет, так сказать, нам, как бы, если она хорошая, если мы заслужили, это, нам будет помогать нашей творческой работе дальше. Я хочу представить тоже нашим коллегам, это председателя Народного фотоклуба Чернигов, Дульцем Николаю Георгиевичу, высказаться. Ну, потом, я не знаю, может, пожелания. Давайте мы так по-семейному это все вести.